Всем доброе утро, дамы и господа. Время где-то 8:30. На улице, вон, смотрите, что творится. То снег, то дождь, то снег, то дождь. Выходить, если честно, вообще облом. Ну а если не выходить, то ничего не снимать. Дерево так и не допилил. Что погода вообще не дает. Но сегодня уже более-менее. То ветер вчера дул весь день, позавчера. Короче, вообще погода прям жесть. Ой, а у меня тут вообще кошмар. Забор валится весь и делать, сука, не с чего. Жопа какая-то. Не знаю, вот что делать. Здесь еще стоит. Вот тоже валится. А тут все здесь упал. Ё-моё. О, сосед живет. Видали, как надо? Куда надо мусор скидывать? Все. Пиздец. Валится весь забор. Ё-моё. Придется снимать шифер, чтобы не ломался. Хоть шифер сохранить пригодится. Может, деньги появятся потом. Заказать леса, да сделать забор. Вообще, что я сюда пришел? Я пришел за доской, за сухой. Хочу на улице. Дождик идет, моросит. Хочу на улице разжечь топку нашу. Да. Приготовить собакам там что-нибудь. Ладно, в общем, сейчас разберемся. Ну вот, друзья, как-то вот так движуха идет на улице. Тут в порядке наложу, то там, то там. В гараже немножко хоть прибрался. Сейчас возьму метлу, подмету. Кресло надо тоже сейчас подмету, там все подвину. Все, сделал порядок, короче, навел маленько. Сделал, там дерево допилил. Ну, там кусочек. Короче, этот большой, пока не буду трогать, сырость. И цепь надо наточить. Ну и здесь вот эту воду. Короче, там накрыл одеяло сверху таким этим, как он называется, полиэтилен, как его там. Вот. В общем, вот так. Ну и готовим. Тут что, тут уже водичка, наверное, закипела. Да, закипает. Сейчас я каши принесу. Кашки туда. В общем, такая вот движуха. Маленько хоть порядок навел, а то тут вообще все в гараже, все разбросано, все раскидано, блин. Какой-то кошмар. В общем, как-то вот так. Ладно, смотрите дальше. У нас в магазине стали продавать вот эти кончики от крылышек. Я не знаю, как они называются. Вот, по 98 рублей. Ну, есть куски свинины продают там. Ну, не куски, как, ну, куски, но этот, кости, короче. Там на них мясо. Но они там чуть-чуть подороже, они 126 рублей. А так вот сейчас стали продавать вообще нормально. Собакам суперски.
сделал Баги будку, постелил ему одеяло вот такое вот и прибил его, потому что он под лес вытаскивает и таскает. Он здесь уже все поразрывал, он тряпок, ё-моё, валяется. А там вот так вот спит, видите. Балбес. Ладно, будем суетиться дальше. Еще ореха, друзья, он целый карман насобирал. Смотрите, ореха еще у меня. Больше полумешка. Чего вы не заказываете орех? Вкусный орех, нормальный. Я вот последний раз в Москву отправлял. Все нормально. Орехи вкусные. Тут и свеженькие. Ну, этого года. И прошлого года. Ну, прошлого года они немножко суховаты, но нормальные. Ну, целый карман орехов. О, ё-моё. Сколько хочешь, смотрите какие. А? Красота красотушечная. Вот. Ё-моё. Никто есть не хочет орехи. Как хотите. Мое дело предложить, а ваше отказаться. В принципе, пока все. Осталось здесь только подмести. И интернет я хочу перекинуть. Поставил батарейку вот этого. Как его? Шуруповерта на зарядку, пускай заряжается. Вот, пока. И все. А я перекушу. Надо перекусить что-нибудь. Собакам сварили. И все. Мне потом интернет-провод надо будет оттуда сюда перенести. На кухню хочу компьютер вынести, потому что там мы не живем в доме. Сейчас живем в основном на кухне. Ну, не в основном, а живем на кухне. Ну, сами понимаете, здесь намного теплее, уютнее. Ну и как бы здесь будет намного приятнее сидеть за компьютером. Ну, как-то вот так. Дальше кушаем. Ну вот, друзья. А дождик все моросит и моросит. Прям покоя не дает. Ну что это такое? Так, ну в принципе покушать мы покушали. Осталось нам с интернетом разобраться и здесь подмести. Ну, в принципе, и все. Монтировку мы положим. То куда-то дел свою новую монтировку, не могу найти. Вообще не понимаю, куда она могла деться. Уже везде все попереворачивал. Так, ну пойдемте. Интернет сейчас перекинем быстренько. Ну вот, вроде как-то вот так. Все, сейчас все будет в одной комнате. Ладно, пойдемте пометем, вымести надо. Надо мангал накрыть. Ну вот как-то вот так. Более-менее чисто, нормально. Ну, на столе, понятное дело, бардак. Потому что если я даже уберу там на столе, я все равно потом бардак наведу. Буду искать что-то и, как обычно что-нибудь
вернул. Ну и в общем вот такие проблемы будут. Ну вот, ребят, в принципе как-то вот так на сегодня. Время уже прилично, там уже часов 12. Мне сегодня надо еще одно видео снимать. Вот, поэтому пока я закончу. Кому понравилось, ставьте лайкосик. Конечно, я многого не показал, как я тут суетился, делал. Это бы вышло бы часа на полтора, поэтому вот. И все было бы быстро, на быстрой перемотке. Поэтому я не показывал. Я так рассказал, что, ну где-то что-то показал. Все, понравилось? Ставьте лайкосик, не забывайте подписаться на канал. Заходите в группу. Ну, если заходите, то общайтесь. С циферками не заходите, уже предупреждал не один раз. Сразу блокирую и выкидываю. Вот. Ну и все, всем пока.